Куда мы едем? В лес. Мы едем на пикник к Савину второй год, да, подряд. И второй год подряд. Там будем жарить маршмеллоу. Конечно, мы все будем жарить. И второй год подряд мы едем с нашей красавицей. Она уже выспалась на Тавриде, пока ехали. Ты ждешь встречи с друзьями? Конечно. Называется современный байк-слет. Ну-ка давай считать, сколько здесь мотоциклов. 1, 2. Так, все, больше нету. Висюха, что ты делаешь? Дочь, что ты делаешь? Что? Красота. Вкусненько. Класс. Гостиницы в Крыму закрыты. Да, вот и наше жилье теперь. Как тебе? Как тебе, нравится? Нравится? Мы ходили фоткаться. Вова, классные фотки получились. Все, идем на поляну, как все, ребенок. Я довольна. Попала лицом, но в том лимузинов и в теплосетях мир несет на ковры, ко всем новостям, а я ценю своем мужество заваривать чай. Писюки. Кристинка уже спит в палатке, а не спит жопа с ручкой. Доброе утречко. Пенсионеры встали в 6 утра, кошечка еще спит. Мы решили время зря не терять и поехали в Зеленогорье. Красивое горное озеро. Вот мы туда ехали до поляночки, оставили машину и пойдем пешком. Еще не знаю, сколько нам идти. Парень по такой тропиночке. В общем, там указатель стоит, налево пойдешь к водопаду, попадешь направо к озеру. Мы решили сначала к водопаду. Вот идем. Давай, давай, давай. Очень много людей раз. Дорога с ребенком, ну там не пройти. Она часть прошла, а дальше там сломался корова, здрасте. Короче, мы не дошли до водопадов, потому что очень крутая дорога, и Кристиной там просто невозможно пройти. Вот, мы пошли посмотрели, там ущелье красивое. Очень много приезжих. Не знаю, хоть и говорят, что Крым закрыт. Обсерватор, вот все регионы, вообще непонятно откуда. 138, 177, 190, 161. То есть все, кому не лень тут. Ну, иди, мальчиношка. Все, дальше не ходим. Это мы на озере Зеленогорье. Красивое озеро. Мелкое. Ну, красиво. Все. Заехали, папочка нам перекус он устроил.
что, Кисунька, тебе понравилась наша поездка? Да. Устала? Нет. Еще поедешь с нами?